Технически продвинутая рука помощи – это возможно и бесплатно. Можно даже мелочь брать, допустим, вот ручку. Если на такую прокачанную помощь есть медицинские показания, то ее обеспечит государство через электронный сертификат. Это предусмотрено законом. В зависимости от травмы новые руки и ноги стоят по-разному. У Евгения протез почти за 6,5 миллионов. Его рука синхронизирована со смартфоном, простая программа и новый девиз в жизни. Учиться, учиться и еще раз учиться. Для того, чтобы учиться, у тебя есть черный чемоданчик? Это чемоданчик с комплектующими. Тут получается зарядочка, вот, зарядочка для автомобиля, сменные подушечки на